Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня у нас такая респираторная тема, очень актуальная тема. Это кашель у детей от симптома к диагнозу. Вообще, кашель– это самый распространенный симптом во врачебной практике. Самый длительный симптом респираторных инфекций у детей. И посмотрите по распространенности. Хронический кашель вроде 10% немного, а вот когда скажешь каждый 10-й. Население Европы постарше каждый 3-й. Женщин 60-70% и так далее. И вот посмотрите, респираторка, вот обычный там ринофарингит, может фарингит, да даже бронхит. Ну, это 7-10 дней, а кашель может быть до 3 месяцев. Поэтому, конечно, это головная боль всех педиатров. Итак, на приеме ребенок 14 лет, жалобы на малопродуктивный, приступообразный кашель, чувство заложенности носа, потребность в прочистке глотки. Это так, я вам прям даже демонстрирую. Выделения из носа светлые. 1,5 месяца он кашляет, а перенес где-то там давно респираторную инфекцию. Аллергии не было ни у кого, ни у него, ни у родственников. Врач общей практики ставит диагноз острого бронхита, ринофарингита и назначает терапию. Я вот уже показывала, где-то кому-то даже в группах, я очень горжусь вот этой фотографией. Почему? Ну, смотрим по МКБ. Бронхит острый неуточненный. Согласна. Назофарингит. Согласна. Амбулаторный режим. Согласна. Диета, я вам уже говорила. Ну, наверное, если бы это был кашель на фоне ГЭР, да. Ну, а тут при бронхите лишать человека соленого огурчика. Ну, это личное дело каждого. Назначает общий анализ крови, рентген. Тоже согласна. Почему? Потому что 1,5 месяца человек кашляет, но, может быть, и надо все сделать. Вот лечение, я просто балдею от этого лечения, так терминологически. Кларитромицин 7 дней, сразу назначается максилак, ну, может быть, и линекс, и другой препарат пробиотики, но мальчику 14 лет, прямо уж сразу от недели кларитра разовьется у него дисбиоз, флюкостат в последний день антибиотика, а что, грибы могут на 3-й день не вырасти, не обязательно в последний. Ну, это еще ладно. Полбеды, это можно критиковать, но каждый лечит по-своему. Зато терапия кашля, ну, это фантастика, это песня. Флюимуцил 7 дней. Одновременно амбробен, это амброгексал. Одновременно геломиртол, это такой растительный препарат, тоже некоторым группам говорила, ингаляция изнутри. Там выпили капсулу, растворилась, и из желудка поднимается амбре, и вы дышите мятой и всем прочим, и начинаете кашлять. Вот такой вот препарат. Явка после дообследования. Но кашель сохранялся и даже усилился. Доктор расценила это как обструкцию, любимый фенкарол, лекарство от всех болезней, биродуал ингаляции и гормоны 2 раза в день. Ну, вот как вы считаете для себя, понятно, что у меня нет обратной связи, назначенная терапия была достаточно или была избыточна? Ну, вот мое мнение, конечно, было избыточно. Почему? Потому что если бы мне дали 3 препарата от кашля одновременно, вот я даже говорю и то закашлялась, я бы, наверное, стала кашлять еще сильнее. Приходит ребенок на прием, ну, они, кстати, довольны доктором, так лечил, просто вот все хорошо, только не выздоравливает. Одышки нет, видите, дыхание нормальное. Хрипов нет. По органам нормально все. Задняя стеночка глотки немножко зернистая, там затеки, кровь. Ну, может быть, придираясь, гемоглобин снижен, мальчишка большой все-таки. Лейкоцитоз умеренный, формула хорошая. Ну, соя 28. Где-то что-то сидит, надо искать. Они сделали спирограмму. Все.
нормально. Сделали рентгенографию легких. Все нормально, прозрачно, все хорошо. С чем нам надо провести дифдиагноз? Ну, понятно, может быть постинфекционная гиперреактивность бронхов. Что это такое? Это повышение чувствительности и реактивности в первую очередь к неспецифическим раздражителям. Вообще вот эта гиперреактивность, о ней стали говорить последние годы, она может присутствовать при многих заболеваниях органов дыхания. И вот вы посмотрите, вирусная половина точно будет кашлять, пневмония, после бронхита, ну, не говоря, даже аллергический ринит, 70% все равно кашляют. Поэтому, конечно, это такой неспецифический симптом. Вызывает, кстати, любой вирус, от человеческого риновируса до гриппа, РС, короны и так далее. И, по сути, любой из этих вирусов может вызвать гиперреактивность и, кстати, быть триггером обострения бронхиальной астмы, потому что в первую очередь гиперреактивность мы всегда думаем о ней при бронхиальной астме. Вот не зря выделяют три основные формы. Одна имитирует обструктивный бронхит инфекционного генеза. Вот, наверное, поэтому доктор усилила терапию, дала все на обструкцию, не глядя на то, что обструкции как таковой не было. Появляется иногда кашель, вот этот рецидивирующий, пароксизмальный, в холодный, вот особенно когда мороз, да даже сейчас. Вы вышли из теплого помещения на улицу и стали резко кашлять. Вот это уже не специфический раздражитель. Вас отправили там кросс бежать, и вы даже не каких 3 километра. На первых 500 метров вы останавливаетесь, у вас появляется приступообразный кашель, потому что такой идет спазм бронхов на физическую нагрузку. Что мы в анамнезе собираем? Во-первых, это кашель будет длительный. Дальше вы всегда спросите, когда вы болели. То есть вот кашель, вот что, вот он вот внезапно начался, или все-таки была температура, кашель, насморк, вы вылечились и потом кашляете и кашляете. И вот эти факторы. А как вы реагируете на переохлаждение, а как вы реагируете на физическую активность. Ну и наши врачи, они, конечно, очень грамотные люди, они иногда, думая о гиперреактивности, дают Монтелукаст. Если его назначили до вас, вы спросите, сколько дней вы получаете и как вы на него отреагировали. Почему? Потому что если доктор назначил вчера, а к вам они на прием пришли сегодня, ну, нечего еще оценивать, никакой реакции не будет. А вот если он говорит, да, доктор мне дал 2 недели назад, и вы знаете, вот я как кашлял, так и кашляю. Убирайте, это не гиперреактивность. Гиперреактивность шикарно на Монтелукаст реагирует, как антилейкотриеновый препарат. Поэтому вот это тоже при разговоре вы уточняете. Кашлевой вариант бронхиальной астмы. Да, вроде бы такой диагноз есть, и вроде бы его и нет. Дело в том, что вообще вот эту кашлевую форму описали, ну, чуть больше 40 лет тому назад. Дети имели длительный кашель, но не всегда у них было свистящее дыхание, а единственным проявлением являлся кашель. Причем вот эта форма, она и в джине прописана, она бывает в основном у детей. И, на мой взгляд, это диагноз исключения. То есть вы посмотрите, сколько всего нам надо исключить. ГЭР, постназальное затекание, эозинофильный бронхит, дисфункция голосовых связок. Дальше вот эти точки можно продолжать. То есть если вы все искали, ничего не нашли, рука тянется выставить кашлевую форму бронхиальной астмы. С одной стороны, вот этот кашель, он очень неприятный. Почему? Потому что он нарушает и сон пациента, и повседневную активность. Иногда могут быть, человек сам ощущает хрипы в грудной клетке, вы их не всегда зафиксируете. Но приступов удушья нет.
Одышки нет, бронхиальной обструкции нет, на бронходилататоры никак он не реагирует. Спирометрию сделали, она не имеет диагностического значения. Что может быть в этой ситуации? Пиковая скорость, пик флоуметрии, ну, бывает иногда, но тоже как к ней относиться. Гиперреактивность есть. Что делают на Западе, чтобы подтвердить этот диагноз? У нас, кстати, гистамин и метахолин, вот эти функциональные пробы не утверждены, не сертифицированы. Мы детям их не делаем. Можно, конечно, попробовать с холодным воздухом сделать, но, как правило, мы стараемся все-таки больше диагнозом заниматься. Что можно сделать для подтверждения диагноза? Дайте базисную терапию астмы. Иногда мы даем кортикостероиды, и все прошло. Вы дайте на недельку. Если этот кашель, который прошел, скорее всего, это кашлевая форма бронхиальной астмы. Поэтому, конечно, вот такой очень спорный диагностические критерии, но что есть, то есть. Атипичные возбудители. Все сейчас и родители, и мы ищем микоплазму, хламидию, затяжной кашель. Кстати, это не всегда будет пневмония, может быть и фарингит, и бронхит микоплазменный. ЦРБ у этого ребенка 5. Ну, бывает, конечно, иногда при микоплазме такое дело, но антитела отрицательные, и причем те, на которые мы ориентируемся, МК. Поэтому понятно, что диагноз бронхита, вызванного атипичными возбудителями, тоже был снят. Надо ли делать КТ? Потому что одним из показателей является тоже затяжной кашель, и когда снимок нормальный. Но давайте посмотрим, когда показано КТ грудной клетки. Изменился характер кашля? Здесь он изменился? Нет. Нарастающая одышка, особенно в покое или ночью. Было это у нашего ребенка? Нет. Увеличение количества мокроты? Нет. Кровохарканье? Нет. Системное проявление? Лихорадка, немотивированная потеря веса? Нет. Изменения в лабораторных? Это на 9 лейкоцитов и 20 там с чем-то соя? Понятно, что этому ребенку делать КТ грудной клетки не надо. Нет никаких показаний. Надо ли делать рентгенографию или КТ придаточных пазух носа? Ну, лор-врачи говорят, что только педиатры отправляют всех на рентген, УЗИ и КТ, а лор-врач сам видит, есть там риносинусит или нет. Потому что вот такой кашель, он может связан с синдромом постназального затекания, нос заложен, сопли светлые, боли в горле, вот эта потребность в очистке глотки. Поэтому да, такое может быть у маленьких детей. Тут у нас 14-летний парень, а у маленьких аденоидит, гипертрофия аденоидных вегетаций. И когда вот есть такой кашель, и маленький ребенок, внешний вид соответствующий вот такой вот, вы всегда спросите: кашель когда? А мама говорит, когда спать укладывают, днем, когда спит. Хрипов нет в легких, поверхностный кашель. Стал храпеть по ночам, отправьте его к лор-врачу, потому что самой частой причиной затяжного хронического кашля у детей, более 50%, является как раз кашлевой синдром верхних дыхательных путей. И вот Эпос тоже сказал, ну, надо не только бывает синдром постназального затекания, кашель может быть и при, например, медикаментозном рините. Высохла слизистая, потому что капают до победного конца месяцами, а у человека искривление, например, перегородки. То есть, конечно, вот в этих проблемах должен разбираться лор-врач. Но педиатры, они ж люди беспокойные. И обязательно рентген назначит. Вы видите, вот здесь стрелочками показан уровень жидкости. Надеюсь, хотя бы когда вы получите описание снимка, вы пациента отправите к лор-врачу. Поэтому у ребенка с затяжным кашлем была клиническая ситуация, позволяющая объяснить кашель
как кашлевой синдром верхних дыхательных путей. Это подтверждается и умеренным ускорением СОЭ, и данными рентгенологического обследования, ну и нашей с вами дифференциального диагноза с другими заболеваниями. В данной ситуации показана консультация лор-врача. Ну и не могу не привести, где-то на просторах интернета я нашла вот такой стих «Любовь и кашель не скрыть». Возьму листок, поставлю дату, рукой дрожащей напишу «Аморе тусис нон целатур» и снова ровно задышу. Ах, это амор, ноет сердце, и тусис мне никак не скрыть, а из окошка слышно скерца, такое, что нельзя забыть. Мой путь к любви тяжелый долог порой заводит не туда, и только отоларинголог мой тусис лечит, как всегда. В данной ситуации, наверное, да, потому что вот этот кашель был связан именно с риносинуситом, и на помощь нам пришел отоларинголог. Но кашли ведь бывают разные, и вот с одной стороны кашель выполняет защитную функцию. И с физиологической точки зрения это универсальный механизм очищения дыхательных путей. Он удаляет чужеродные частички, микроорганизмы, слизь. Ну, вот посмотрите, мы заболеваем вирусной инфекцией, и вот начинается вот этот сухой, мерзкий, такой частый кашель. Почему? Организм как может пытается уменьшить вирусную нагрузку, освободиться от вирусов вот с помощью кашля. Не всегда это у него так получается. Но чаще кашель может быть проявлением патологического процесса. Ну, во-первых, нам надо разобраться, почему, и подобрать терапию. А вот когда у нас есть затяжные кашли, хронические кашли, снижается качество жизни пациента. Поэтому все равно в своей практике у вас будут такие пациенты с многочисленными жалобами на нарушение сна, снижение успеваемости и так далее, потому что человек кашляет и днем, и ночью. Наиболее частые ошибки в диагностике. Ну, во-первых, надо очень-очень хорошо с пациентом поговорить, потому что вы можете назначить столько обследования, что ни государство, ни родители это не потянут. Мы должны думать про внелегочные причины кашля. Вот как в данном примере лор. Были в моей практике и гастроэзофагальный рефлюкс и так далее. Никто не отменял сочетание возможных причин. Поэтому, конечно, выставить диагноз и вылечить кашель крайне и крайне сложно. Вот посмотрите, пульмонология, бронхиты, астма, пневмония, туберкулез, опухоли, интерстициальные заболевания легких, которых много после ковида стало. Кардиология. Да, у нас, наверное, тромбоэмболия легочной артерии, может, у педиатров единичные случаи будет. Но принимают наши дети и ингибиторы, АПФ, может быть кашель, и сердечная недостаточность, в любом возрасте кашель может быть. Посмотрите оториноларингологию. Мы вот только риносинусит обсудили, да? А ведь это и отит может давать кашель. Там тоже много кашлевых рецепторов на барабанной перепонке у маленьких деток. Гастроэнтерология. А есть же еще и неврогенные причины кашля. Когда он стоит у вас под кабинетом, тишина, зашел к вам, такой кашель, боже мой, скорую с мигалкой надо вызывать. И помогает психотерапевт в этой ситуации. Пока мы не установим причины, то есть диагноза заболевания, мы не вылечим с вами кашель, мы не найдем волшебного препарата. Поэтому, если это не прием в поликлинике, где у вас там 8 или 12 минут отведено, там некогда говорить, где-то вы консультируете, например, в платном центре, или домой даже пришли к этому пациенту, потому что вы хороший участковый врач. Поговорите детально о особенности кашля. Есть мокрота, нет мокроты. Потому что видно будет даже, что если он покашлял, что-то там булькало, даже маленький ребенок, он ее проглотит, он не откашляет.
Если умеет откашливать, не поленитесь, гляньте, ну, не всегда это приятно. Характер отделяемый, какая-то мокрота. Прозрачная, гнойная она, вязкая, не вязкая. Обязательно спросите, сколько раз в день он кашляет, потому что мы все в норме 5-10 раз кашляем, нормально все. Но это кашель должен быть поверхностный, единичные кашлевые толчки. А здесь мы уточняем, что он может и 5 раз покашлять, но это приступообразный приступ, так он секунд 30, а то и минуту не может откашляться. То есть длительный такой, сон нарушается, состояние нарушается. Бывает ли обструкция? То есть все, что можно выжать из этого кашля, попросите маму записать аудиограмму. Они на телефоне все, что хочешь, записывают. Вот, пусть запишет, как кашляет этот ребенок, потому что при вас он может не так покашлять, как мама вам его описывает. Понятно, что если это лор-патология, нам лечить очень легко. Конечно, педиатры пытаются назначить антибиотики, и они чаще всего не обоснованы. И вы думаете, это только у нас? Посмотрите, все, кто нас учит, как лучше жить, да, Канада, Штаты, да более чем 80%, а некоторые, 96%, часто или всегда назначает антибиотики. А ведь у детей он не всегда бывает гнойным, поэтому лучше, наверное, положиться опять же на лор-врача или пользоваться такими протокольными документами, рекомендациями. Это Международная европейская лоровская организация, и 2020 года это совершенно новый документ относительно. И посмотрим, вот тот же наш мальчик, взрослые, дети, физраствор. О, любимое лекарство от всех болезней, солевой раствор. У взрослых будет полезным, чем вредным, а у детей, не зря лор-врачи нас ругают, что мы потом отиты только формируем со своими промываниями. Посмотрите, антибиотики не рекомендуются. Глюкокортикостероиды, которые, прям, господи, какой аллергический ринит. Скоро, наверное, при остром ринофарингите назальные глюкокортикостероиды. Поэтому у детей смотрите с осторожностью. Деконгестанты с осторожностью. Раньше их не было в этих протоколах, сейчас добавили. Ну и добавляет лекарственные травы. Мы знаем, мы тоже пользуемся синупретом, который вот совершенно безвредный у взрослых и детей. Тоже можно вот у этого мальчика было бы его использовать. Ну и вы знаете, что читать я люблю. А вообще про кашель столько цитат вы себе представить не можете. Наверное, не было ни одного писателя и поэта 19-20 века, который бы не описал по-своему свой кашель. И вот в «Шагреневой коже» Бальзака, посмотрите, к сожалению, у меня тут звука нет, я планировала и звук. Вдруг он закашлялся тем глубоким и гулким кашлем, как будто исходит из гроба. Кашель, от которого больные бледнеют, их бросает в дрожь и пот, до такой степени напрягаются у них все нервы, сотрясается тело, утомляется спинной мозг, наливаются тяжестью кровеносные сосуды. Вот у меня такое чувство, что, знаете, он тут как люшный приступ описал. Да, но очень красочно. Девочка 3 года. Заболела остро, повысилась температура 38,2. Слабость, снизился аппетит, заложенность, слизистая отделяемая из носа, кашель малопродуктивный, отдышка, наверное, уверены, до 30 в 3 года может быть и норма, будем считать без отдышки практически, зев, гиперемия и субфебрильная температура. Над легкими жесткое дыхание, сухие, свистящие, влажные, среднепузырчатые, с обеих сторон в небольшом количестве. Тоны хорошие, живот хороший, печень, селезеночка хорошая. Что бы вы поставили? Вы для себя уже выбрали, конечно, да? Клинический пример вот этот. Что говорит врач-педиатр? Острый обструктивный бронхит. Вот я вам хочу сказать, что, это беда, наверное, наша. Сухие свистящие хрипы принимают за обструкцию. Обструкция – это
усиление, затруднение выдоха. Сколько я об этом уже говорю, но до сегодняшнего дня ВОЗ и ныне там. Острый простой бронхит никто не отменял. Мокрота вот прилипла тебе на бронхи, ниточки образовались, вот тебе арфа и получилось. Домашний режим, обильное питье, согласна, потому что мокрота жиже становится, увлажненный воздух хорошо, нос промыть, ну, наверное, если мама умеет, неплохо. Ринодекс, там антибиотик входит, ну, может быть, врачу было виднее. Свечи, руферон, лекарства от всех болезней, генферон, руферон, виферон. Вирусная инфекция, надо посмотреть, сколько она болела. Сейчас я посмотрю, остро заболела, ну, еще соглашусь, наверное. Но одновременно идет макропен, макролид, фенкарол, свистиджи, ингаляция с пульмовентом комби 3 раза в день. Ну, вы считайте, как считаете, правда? Я считаю, что назначенная терапия была избыточна. Но на фоне проведенного лечения температура снизилась, и на момент осмотра 36,8. Вот так часто бывает, и мама верит в антибиотик. Любая вирусная, извините меня, на 3-4 сутки снижается. Был же дан антибиотик, и родители связывают это с антибактериальной терапией. Активнее стал ребенок, улучшился аппетит, но кашель стал влажным и более частым. После ингаляции называется, а никак. Вот, кстати, это очень важно, хороший симптом. Все мы не боги, все мы ошибаемся. Я тоже назначаю и Бердуал, и пульмовент комби. Я всегда маме задаю вопрос. Вот скажите, мы дали вот с вами такое лечение. Вот через полчасика купировалось, все прошло, ему лучше стало, кашель редкий. Мама говорит, да, наверное, все-таки я что-то недооценила, и, скорее всего, это была обструкция. Или мама говорит, а никак, а что даю, что не даю. Конечно, надо проанализировать еще и дозу, но если вы дали достаточную дозу, эффекта нет, значит, вы не то лечите. Подумайте, пересмотрите свою терапию. Дыхательной недостаточности нет, перкуторно нет, дыхание жесткое, среднепузырчатые хрипы и тоже вот симптом, который я люблю. Вот что говорит в пользу бронхита? Попросите покашлять ребенка, если он постарше. И локализация хрипов меняется, или хрипы вообще исчезают. Ни пневмония, ни обструкция вам не дадут вот такого вот симптома. Поэтому я выставила диагноз острый, простой бронхит, причиной вирусной инфекции, потому что по литературным данным причина бронхита 80%, а то и более, это вирусы. Поэтому, когда мамы говорят, вот все, бронхит, значит, надо антибиотики. Да нет, не надо. Ну, может быть, времени дольше вы потратите. Что происходит при острых инфекциях дыхательных путей? Слизи становится больше. Да, это защитная реакция в первые минуты. Но дело в том, что если это происходит в носу, мы почему-то не удивляемся. А ведь все то же самое происходит и в бронхах. И вот эта вот густая слизь, она снижает активность эпителия. Попробуй реснички, пошевелись в густой слизи. Нарушается мукоцилиарный транспорт, нет дренажа. Вот вам, пожалуйста, обструкция, бронхиальная обтурация какая-то. А там, где мокрота задерживается, вот вам колонизация бактерий, воспаление. И, конечно, может осложниться пневмонией. Поэтому вот кашель – это единственный эффективный механизм для санации трахеобронхиального дерева. Надо сказать, что все дети, вот посмотрите, данные Натальи Анатольевны Гепи, еще в 2011 году она показала, 100% детей с вирусной инфекцией сопровождаются бронхиальной обструкцией на фоне ОРВИ. У кого-то клинические признаки, у кого-то умеренное проявление на спирограмме. Почему так происходит? Вот тоже обожаю этот свой слайд. Диаметр среднего калибра у ребенка 4 миллиметра.
и толщина слизистой миллиметр. Вот посмотрите, нос отек, да, у нас заложенность носа. Отекла слизистая бронха на 1 миллиметр, еще без слизи, а уже в 2 раза диаметр стал меньше. А теперь слизь добавьте, так ему дышать там нечем вообще. Вот вам обструкция. Но механизм – это не спазм гладкой мускулатуры. А что это? А это обтурация вязкой мокротой. Поэтому совершенно разная тактика ведения должна быть этого пациента. Провели коррекцию. Пить? Да, конечно. Они же сюда в больницу даже приезжают за волшебной капельницей, поэтому питье – это наше все. Далее, отменить фенкарол. Ну, нет там аллергии, не надо ему антигистаминное, какого бы поколения оно ни было. Пульмовент комби. Нет показаний. Можно дать бронхипред, можно дать амброгексал, можно дать какой-то другой. Что вы считаете? Длительность, ну, пока есть кашель, это может быть 5-7 суток. Физиотерапия – это наше все у наших бабушек, но при лечении бронхита у детей очень дискутабельно. Ну, хорошо, если дома там что-то есть, там соляная грелка, небулайзер. Ну, а представьте, где-нибудь он там на краю Ивья живет, и в поликлинику надо на велосипеде ехать, получить 3 минуты УВЧ или 5 минут. Выздоровеет. Поэтому вы всегда думаете, насколько вот эта физиотерапия будет полезна этому ребенку. Я не говорю про стационар, про амбулаторного пациента. Ну и все, прошло время. Состояние нормализовалось, кашель не было, интоксикации не было, дыхание стало хорошее. Нужны ли антигистаминные были? Почему-то я их сняла. Надо ли обследовать ребенка, была обструкция, а вдруг у него действительно аллергия? Ну, вот посмотрите, еще 15-й год. Антигистаминные имеют ограниченный, кратковременный 1-2 лечения, благоприятный эффект. Поэтому вот, наверное, все эти Орвиколт и так далее, там, ну, знаете, которые мы пьем, когда заболеваем, они все содержат антигистаминные. И они облегчают, потому что отек снимают. Но дело в том, что, во-первых, это ненадолго, а во-вторых, посмотрите, дело в том, что у детей эффективность весьма и весьма сомнительная. Вот этот кашель, который я привела вам второй в пример, это не затяжной, это острый кашель. И посмотрите, наиболее частые причины – это вот теперешний респираторный сезон. Это респираторные инфекции, грипп, острый бронхит. На этом фоне могут, конечно, обостряться и хронические заболевания. Почему мы выбрали бронхипред? Можно назначить отхаркивающее средство, бронхолитики не показаны. Бронхипред обладает муколитическим действием, влияет на молекулярную структуру слизи, улучшает выведение мокроты, хорошая технология изготовления, сертифицированные технологии. Практически все респираторные инфекции протекают у детей с выраженным мукостазом, с влажным сухим кашлем, хрипами в легких, выраженной интоксикацией, плохим самочувствием. Но когда мы назначим муколитики, вот выберите для себя правильный ответ. Понятно, что только привязкой мокроте. А надо ли назначать антибиотик при хрипах? Чаще никакой. Но вот внизу цитата доктора. Когда я слышу хрипы, я не могу. Так и вы, наверное, поступаете. Оценить кашель сложно, потому что большое количество причин, очень много заболеваний, для которых характерен кашель. В течение одного процесса воспалительного кашель меняется, он зависит от возраста. Сложность поэтому в выборе терапии. Какие вопросы мы задаем? Когда? Остро, после перенесенной вирусной. Какие симптомы были раньше? Там насморк, дистантная, осиплость, поперхивание во время еды.
Не забывайте про прививочки спросить, потому что вот этот коклюш, который был в прошлом году и сейчас периодически вспышки, это наши антипрививочники. Какой кашель? Когда? Утро, день, ночь? Эффективность предыдущих препаратов? Аллергологический анамнез, сердечно-сосудистое заболевание, наследственность. И если мы посмотрим на общие лечебные подходы, то есть фармакотерапия и немедикаментозные методы. Понятно, что немедикаментозные, мы с вами говорили, это жидкость, влажность и так далее. Ну, отмена препаратов, которые провоцируют кашель. Если это большие дети, отказ от курения, вейпов, сигарет. Супрессанты кашля. Надо 20 раз подумать, надо ли нам назначать эти препараты, потому что долго мы их давать не можем детям. Это 5 дней от силы. И потом мама неправильно расценила влажный, сухой, мокрота застоялась. Ну и наиболее часто мы с вами пользуемся муколитиками, мукорегуляторами, мукокинетиками. Вообще цель терапии любого кашля – перевести непродуктивный в продуктивный. А я откашлялся, глядишь, и жизнь удалась. То есть нам надо стимулировать клиренс мукоцеллярный, восстановить дренажную функцию, предотвратить вот застой мокроты. Что мы должны назначать? Ну, вот что касается растительных препаратов. Я, честно говоря, вот, ну, может быть, бронхипред люблю, остальные люблю не очень. Почему? Потому что они в основном обладают отхаркивающим действием. Мне надо мокроту разжижить, а не вызывать дополнительно приступ кашля. Многие из них раздражающее действие оказывают. Побочка бывает тошнота, рвота, но родители их очень любят, хотя я говорю, что лично я, это мое мнение, я к ним отношусь достаточно настороженно. Я люблю муколитики. Муколитики – это вот особенно часто N-ацетилцистеин. Почему? Потому что тот же АЦЦ. Дело в том, что вот слухи о затоплении легких я в своей практике видела только один вариант, и то мама дала сначала от кашля средства, а потом забыла его отменить и отполировала все это ацетилцистеином. Ну, это уже не затопление побочка ацетилцистеина, а это все-таки виновата мама. Но контролировать надо этот процесс. Гипертонический раствор, который часто употребляется, используется сейчас модно его с гиалуроновой кислотой назначать. Муковисцидоз, густая мокрота, это первичная цилиарная дискинезия. Вот, поэтому, конечно, вот для нас это классические препараты, которые мы используем в лечении кашля. Основные ошибки – это лечение кашля в отрыве от заболевания, проявлением которого он является, никогда не вылечите. Лечение кашля без учета его особенностей. Вы должны, еще раз повторюсь, слушать, как ребенок кашляет. Большое количество препаратов, которые применяются в лечении одного заболевания, вот как я вам привела пример, от флюэмуцила до геламиртола. Это и снижает эффективность терапии, и повышает стоимость лечения. Ну и несмотря на то, что у нас сейчас, вот когда я записываю лекцию, конец ноября, я желаю вам хорошей зимы, а может быть продолжение золотой осени, успехов в вашем нелегком труде и успехов в терапии кашля.